Здравствуйте, рада вас приветствовать на канале Вера Таро. Спасибо, что заходите, смотрите видео, ставите лайки, подписывайтесь. Это очень важно. В нынешней ситуации это вообще подвиг, да? Просмотреть видео, поставить лайк, поделиться, это вообще и комментарий написать. Но спасибо вам огромное, кто проявляется. Так, давайте сегодня рассмотрим тему. Гремит, стучит, на пороге стоит. Какие люди, какие события на пороге вашего дома, да? Будем смотреть через карты Ленорман и добавлять Таро. Первое. Не будем искать сигнификацию, такой вот общий для всех, да? Гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Новость к вам летит, да, на порог. Новость касательно вас, в ваш дом, в вашу стабильность летит новость хорошего формата. Вы видите, все сумерки у нас лиловые. Здесь много препятствий было в этом, да, много чего-то преодолевали. Какого вопроса это касается? Давайте посмотрим, какого вопроса это касается. Семерка мечей ложится на карту и восьмерка мечей ложится на карту мыши. Это либо ваши кредиты, долги, да, либо ваши какие-то обязательства. Много очень препятствий. Но летит новость хорошего характера. Да, четверка пентаклей в ваш дом, как я уже говорила. Это касательно денег, это касательно какого-то начинания. Или вам не хватало на что-то денег, да, сейчас будет хватать. На новинку вы хотели купить, не обязательно новость. Новость это может быть и приобретение, 4 колеса мы видим, да, машина. Но тут с препятствиями, тут машина может быть не совсем новой, с пробегом, да, тут могут быть подводные камни, надо все это изучать. Но вы видите, что денег не хватает у вас для этого. Вам придется тут, может быть, еще и в долг брать, да. Но у вас ждет либо новость, либо новинка, да. Либо сам дом новый, либо машина новая, либо какая-то обновка в дом. Но денег не хватает, и будете денежки брать в долг. Да, очень вы об этом мечтали, вам так нравится, вы это выбрали, да, на картинках по объявлению выбирали. Долго к этому подходили, изучали, да, не все знали, а сейчас уже гуру все изучили в этом вопросе. Да, вы знаете, как-то прям не только впечатлитесь этим объектом, да, это в любом случае лучше вам, это по судьбе вам, это расширение ваших границ, это лучше дом, больше квартира, это лучше автомобиль, да. Но сразу вам тут карта говорят, что и сумеете вы очень быстро этот долг погасить, да, тут сразу идет и закрытие этого долга, и будете уже чувствовать себя свободной и в комфорте. Да, это первое событие. Новинка, обновка какая-то у вас будет. Это вам в лучшее. Не бойтесь, приобретайте, не бойтесь вкладываться. Даже если придется взять какой-то кредит, да, по восьмерке мечей, то он быстро очень закроется. Далее, давайте посмотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит. Что здесь у нас? Луна. Луна вишневая. Сомневаетесь, думаете, гадаете, прикидываете. Всю голову себе забила. О транспорте, о дороге. Может быть, все-таки вы действительно автомобиль хотите купить? Или вы кого-то ждете, да, но уже не надеетесь. Или вы куда-то собираетесь. Корабль, дорога. Либо вы тут... знаете, кого-то ждете с дальнего пути. Давайте посмотрим, с чем связано. Опять Луна на Луну. Понимаете, вы уже либо у вас совсем в это вера кончилась, да, либо наоборот у вас интуиция вам подсказывает, что вот-вот что-то разрешится, вот-вот как раз двинется с мертвой. Да, ждете вы, да, рыцаря жезлов. На самом деле рыцарь чаш. Ух, Иерофант, это из вашей семьи молодой человек, либо два молодых человека. Вы ждете их с дороги или его. Он вам по семейным узам родственник. Работал, да, он работал, зарабатывал деньги, мчит к вам его дорога с ресурсом, с заработанными деньгами, с какими-то еще обновками, с приобретением. Да, вот мужчина приедет не с пустыми руками, с подарком, с гостинцами, да. Ждите в ваш дом гость. Вечером, когда не ждете, когда уже все, вы готовитесь ко сну, да, вы отдыхаете, тут вдруг такой вот прям бах, свет загорается, и вот он, а у вас уже полумрак давно. Так, с телефончиком лежите. Следующее событие на пороге. Событие на пороге. Лилия, коса и якорь. Смотрите, здесь лилия – это
желание ваше, это любовь ваша, да, какая-то личное отношение, но она уже не первого года, это если любовь, если личные отношения, то это давно отношения, дружба, да, такие вот межличностные отношения я имею в виду. Здесь коса говорит о том, что будет обновление, будет что-то отсечено, будет что-то убрано, какой-то якорь, который эти отношения тянул, эти отношения не давал развивать, да, этого человека не пускал в вашу жизнь. Что здесь? Девятка пентаклей, результат, десятка мечей. У вас здесь благополучный исход в какой-то ситуации. Да, вот я говорю, здесь будет развязка, да, ключ откроется, отсечется замок какой-то, да, и потечет свежая, хорошая энергия. Вы королева жезлов, у вас рука, это коса, вы закроете какой-то вопрос. Вопрос касался вашего благополучия, вашей семьи, ваших денег, вашего заработка. Отшельник, четверка мечей и семерка пентаклей. Вы, это либо ваше одиночество, вы, да, отсекаете от себя одиночество, у вас не было по лилиям любви, да, у вас якорь стоял, никак не складывалась личная жизнь. Вот сейчас найдется ключ, по которому вы откроете этот замок. Ну-ка, давайте раскроем эту тему. Вас ждут густые, быстрые, гуще событий, да, хотела сказать, быстро развивающиеся события, связанные с мужчиной. Мужчина-лидер, мужчина такой, знаете, воин, мужчина-подарок судьбы вам. Да, вы будете состоять с ним в любовных отношениях, но эта тема для вас была закрыта, вы открываете, поэтому здесь тройка мечей, и я говорю но. Что но? Это подарок вам небес. Да, он идет вам для семьи, он идет вам для, ну, посмотрите, для какого благополучия, но вот это но, тройка мечей и башни, вот что здесь рушится, от чего вам надо будет отказаться? Да, отсечь прям клинком, я вам сразу говорю. Он идет вам в брак, он идет вам в императорство. Я никак не могу понять, что здесь за проблема с этим мужчиной. Тут у вас с ним какой-то был якорь, вы были от него закрыты, вы отсекаете. Что за третий фактор, который не давал? Что это? Что вам удастся побороть? Вот этот якорь вы отсекаете вот этим клинком. Этот клинок и якорь это что? То, что заставляло вас пробуксовывать, то, что заставляло вас быть в умеренности, не пускало вас к этому мужчине, а его к вам. Кто это делал или что это? Тройка чаш, король мечей, влюбленные, выход. Верховная жрица. Вот мы и нашли этот но, да? Да, мужчина этот был, возможно, женат. Возможно, он был... Если не женат, то здесь была какая-то женщина, которая его держала, но мужчина освободился из-под влияния этой женщины. То есть, хоть это и мама его, хоть это его и бывшая девушка, она неважно, да, он просто был во власти этой женщины. Вот он освобождается, но освобождается он не просто так. Вы видели клинок и коса в ваших руках, да, этот жезл. Вы сумеете этого мужчину освободить для себя. Вот это шло такое, да? Какое у вас на пороге события. Далее. Это каждый про себя знает и разбирает свои события на пороге. Змея-враг. Женщина моложавая, может быть, есть на автомобиле. Она змея, она двуличная, она нечестная, она злая. Она что-то говорит против вас, она что-то замышляет или делает против вас. Что-то очень на вас тут злится. Что это за женщина? Она моложавая, модно одевается, такая в ногу со временем идет. Может быть, на язык очень острая, да, очень такая, знаете, любит подшутить, любит подструнить и ездит на автомобиле. Если ездит на автомобиле, автомобиль у нее может быть такого мужского типа, да, не маленькая машинка красивенькая, а мужского типа. Вообще у нее может быть характер такой мужской, агрессивный. Ну и вождение у нее агрессивное. Вы знаете, девушка такая с мужской харизмой. Что? Вас хотят предупредить, что она, пятерка мечей, нехорошая. Вам надо от нее защититься, да? Не впускать ее. Вот сократить на минимум общение с этой девушкой. Тут вам говорят, у вас на пороге, да, в дом ее в свой не пускайте. Она будет вам проситься домой, она может приехать к вам, она может вам позвонить, написать. Давай я к тебе, давай мы с тобой, давай что-нибудь там-там. Нет. Любая причина – нет.
не впускайте ее в свой дом, да, нехорошую энергию несет эта девушка. Да, она будет строить планы вместе с вами, что-то отметить или провести выходные. В общем, ей надо попасть в ваш дом, но вы знаете, что эта девушка никакой хорошей энергии вам не несет, да, от нее идет негатив. От нее надо отказаться от встречи с ней, тем более уж от поездки с ней куда-то. Да. Девушка не очень хорошая женщина. Так, на пороге у вас гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Вот эту девушку не надо позволять переступать порог. Далее солнце, вот, выходные дни, счастье, мужчина. Мужчина добрый, мужчина такой, знаете, машина у него есть, долгий путь жизни уже прошел. Если не долгий, то очень мудрый, очень много был опытный, да, такой мужчина. Это явно мужская энергия к вам идет. Мужчина, если в возрасте, то уже, понимаете, да, он такой вот видавший виды. Если молодой мужчина, то он был, например, в военных действиях или еще где-то в армии, да, вот где-то вот он был, как вот немножечко у него такой, вы знаете, как 7 жизней прожил, да, мудрый опыт такой за плечами есть. Или вот где-то служил, или где-то работал, так вот много имеет, да, багаж такой. Так, этот мужчина, 7 жезлов, 2 мечей. На колеснице. Колесница ложится на корабль, говорит о том, что у него он путь к вам свой держит, да, в ваш дом едет. Едет к вам, с вами, вам не говорит, вас не предупреждает, да, эту информацию от вас закрывает. Еще могу сказать, колесница ложится на корабль, я могу сказать, что у него есть автомобиль не новый, да, вот, например, там 10-летний, да, вот такой автомобиль у него есть. Так, 0. Паж и смерть. Этот мужчина несет вам новость, несет вам обновление, кардинальные обновления какие-то в жизни несет. Так, какие это, с чем это связано? 7 пентаклей, 10 мечей. Вы, кстати, этих перемен давно ждете. Мужчина идет к вам восстановить, что-то улучшить. Ну, тут восстановить прям, да, пробел какой-то. То, что вам очень нужно. Королева чаш, дьявол и 7 кубков. Ну, конечно, он идет вам по личному вопросу. Конечно, мужчина давно хотел восстановить с вами отношения, и он будет менять ситуацию. Да. Здесь, конечно, мужчина идет с добрыми намерениями. Он идет к вам с романтикой, с любовью в ваш дом. Да, принимайте такого мужчину. Идет налаживать с вами отношения. Только хороший, только он вот очень проникся вами, да, тут мужчина очень хорошо к вам относится и на самом деле хороший человек. Далее давайте посмотрим, какое событие у вас гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Башня – это ваш дом, ваш базис, ваша основа, дорога. Развилка, решать, будете что-то менять или не менять, продавать или не продавать, да. Здесь, например, касается с недвижимостью, продавать, не продавать, переезжать, не переезжать, покупать новый, не покупать новый. Это может связано еще быть с, ну, это башня еще и вы, и ваше здоровье, да, тоже вам вот туда или не туда, да, вот будете что-то решать, но это что-то очень такое прям вот взамен старого, именно вот обновить что-то, да? Ну, давайте посмотрим, с чем это связано. Работу, может быть, менять будете, да? Ну, тут будет именно решение от вас требовать принятия, да или нет. Да, внутреннее сопротивление, внутренняя у вас борьба идет. Начинать, не начинать, да. Новое, объединяться, не объединяться. А начинать, не начинать, получать, не получать. Вместе с кем-то, вдвоем, семью, да. У вас будет полное замешательство. Вы по верховной жрице, знаете, будете это делать сама собой внутри, никому не рассказывая. Еще могу сказать, вот, верховная жрица императрица, да, здесь вы будете решать, переходить вам в статус жены, да, переходить вам в статус королевы пентаклей, женщина, жена, хозяйка, мать, дети, да, либо вот начинать вам это или не начинать, завязываться на такие достаточно тут серьезные отношения с ответственностью, да, не просто так, это прям завязаться под ответственность, да, либо как бы подержать пока в умеренности и не заходить в эти отношения. Вот будет такая стоять перед вами дилемма, будете решать, начинать или не начинать отношения. Будете решать, но и в итоге, что вам карты скажут, начинать эти отношения
или не начинать, да, переезжать или не переезжать к мужчине. Тут про личное, тут не про работу. Король Пентаклей, Паж жезлов, он вам будет предлагать юридически оформить ваши отношения. Да, ответ да, заходите, мужчина вам по судьбе. Да, будете с ним жить в браке, в благополучии, десятка пентаклей, материальное благополучие будет. Далее, если кто-то работу меняет, то тоже, да, эта работа хорошая, много денег вам принесет. Это в улучшение в любом случае, соглашайтесь. Далее гремит, стучит на пороге, стоит, дверь открывает, порог переступает. Что, какое событие у вас на пороге? Или люди? Женщина в возрасте, хорошая, добрая, из вашего близкого окружения. Чистить регулярно что-то делает. Якорь. Ух ты. А что такое? Что у женщины тут? Если это не вы, а женщина какая-то в вашем окружении, она в возрасте, то она почистится, уберет какой-то застой. Ну, например, болезнь какую-то, да, в своей жизни. Что-то от чего-то избавиться, что ее тяготило, что ее долгое время держало на одном месте, не давало ей свободно двигаться. Знаете, как вот рука в гипсе была там или еще что-то, да? Ну, вот такое примерно. Я примерно говорю. Сейчас мы посмотрим, что это. Врач, маг, мужчина, костоправ, ортопед, вы видите, да, все связано с костями. Да, приезжала, ходила к нему очень часто. Дает ей надежду, в казенный дом ходила по болезни. Да, мужчина этот все вопрос решит. Знаете, как поставит на место ей, да, этот вопрос, связанный с ее опорно-двигательным аппаратом, да. Женщина болела, у нее спина, например, болела, да, в районе почек, может быть, болела. Вот, знаете, как не знала, что-то у нее там кололо очень сильно, да. Этот вопрос закроется, сделает ей укол, блокаду, еще что-то, да, на какое-то время, на определенный период про эту боль она забудет. Да, может быть, тут, сейчас скажу, лекарства, инъекции вводить будет. Да, мужчина это доктор. Здесь 100% про болезнь, про больницу. Поможет. Введет жидкость, инъекции. Может быть, кому-то капельницы даже будут делать. Да, но тут, скорее всего, прям блокады сразу спина. Потому что вижу, что у нее спина. Так, ровно даже ходить не могла. Как-то на одну сторону. Так, далее. Давайте посмотрим. Гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Лис хитрый или предприниматель человек. Это зависимость из семьи и рушит эту зависимость. Так, если у вас есть родственник или родственница, у которого есть какие-то долги зависимости по ипотеке, по гнезду, да, по семейного характера. Если есть зависимость алкоголя, но страдает семья все равно, да, и это из вашей семьи, тут отсекается навсегда. Что за перемена ждет? Очень кардинального характера. Еще, если был мужчина, и он, знаете, как есть мужчины, которые молодые парни, вот любят погулять, потусить, да, вот такой вот, никак не серьезнее, да, то тут будут перемены, ему придется жениться, ну, вот так вот, да, попадает в такую вот он ловушечку. Ну, давайте посмотрим. Выход. Паж жезлов. Со всей силы в императора. Да, вы знаете, этому мужчине придется, по всей видимости, жениться или придется повзрослеть, взять что-то в свои руки и выйти из-под. Но все-таки нет, все-таки жениться, да. Мужчина будет жениться. Мужчина какой-то долго сопротивлялся, да, находился в таких отношениях взаимозависимых, да, когда вот кино, вино, домино, вот все под... Он бы и ходил бы дальше так, да, как лис за добычей, за удовольствиями. Но теперь все кардинально поменяется, ему придется жениться. Да, тут верховная жрица, так сказать, как-то вот тут она так сумеет сделать, что приструнит даже такого. Обуздает. Да, у него будет жена, возможно, даже ребенок. Все, мужчина будет создавать семью. Больше жить свободной жизнью не будет. Семейное гнездо будет создавать. Узнаете о такой новости. Давайте еще одну посмотрим. У кого что на пороге стоит, гремит, стучит, дверь открывает, порог переступает. Какие события, какие люди. Кольцо, звезды, луна,
И тучи. Так. Это в браке, может быть, да, в каких-то партнерских отношениях. Не все так ясно, как хотелось бы, да. Здесь есть мутево. Что за крутево, мутево? Кто что скрывает? В сундучке таит. Но с вами этот человек находится долгое время в отношениях. Женщина или кто в семейных, родственники, да. Есть какие-то партнерские отношения, договора. Может быть, этот человек родственник, но на далеком расстоянии от вас. Крутит, мутит. Тут не договаривает с потайным дном человек. Либо касательно наследства какого-то. Тройка чаш, туз чаш, смерть. Ну-ка. Туз пентаклей, колесница. Это мужчина, молодой мужчина-лидер. А что у него здесь за яркое событие? Но он мутит, крутит, он не показывает, он не рассказывает никому, он скрывает о своей личной жизни, да? Вы знаете, мужчина никому не рассказывает о своем стремлении к улучшению своей жизни. Вы знаете, он тут собирается свою жизнь менять. Он тут собирается по любви предложение делать, да, тут к свадьбе, может быть, готовится, кольцо таит. У него прям есть четкое представление, как это все будет происходить, но пока он это скрывает, он никому не рассказывает, но он уже приобрел кольцо, он уже знает, как это будет, он просто не рассказывает. Пятерка мечей, туз жезлов и мир, да, кольцо. Мужчина будет жениться, будет брать, вот скорее всего, он либо просто еще об этом не знает, но вы скоро узнаете, но я здесь вижу, что еще и скрывает какой-то человек свое намерение жениться, он пока не раскрывает тему яркого события. Здесь Луна, мир и кольцо еще может быть по беременности. Он может скрывать девушку, которая забеременела, хотя уже видел картинку и знает, да, видел УЗИ. Вот человек не договаривает свое намерение, предложение сделать, и что он уже купил кольцо. Да, вот такое. И давайте еще одно посмотрим. Какое событие? Люди. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. В ваш дом заходит такая новость какая-то, да, или человек. Гора, коса, препятствия, которые не давали продвижению, какого вопроса, тормозились. А это ваше желание, вам очень хотелось срубить, да, скосить денежки эти, да, такое было огромное желание. Почему было? Потому что оно до сих пор не реализовано. И кубков. Это все-таки не про денежки, это все-таки про любовь. Это возвращается мужчина в вашу жизнь, с которым у вас была когда-то любовь, но были препятствия в виде горы, да, куда-то удалялся, уходил, снова возвращение. Возвращается мужчина в вашу жизнь. Вы уже, в принципе, смирились с тем, что его нет, да, вы не особо настроены в его появлении в вашей жизни. Но он будет пробиваться. Сразу говорю, тут с напором мужчина идет. Смотрите, у него давление, сердцебиение, да, нижняя чакра вообще бьет ему по мозгам. И еще могу сказать, он тут будет добиваться вас, пока вы не выйдете с ним на связь и не начнете общение. Да, мужчина будет менять эту ситуацию на 180 градусов. Вы главная женщина в его жизни. Вы та единственная женщина. Будет вам предлагать тут вдвоем вместе встретиться. Понимаете, какая встреча по дьяволу? Он заскучал за вами очень сильно. Там на этой встрече будет произносить свои планы на будущее, предлагать вам совместная жизнь. Мужем вашим стать собирается. Вот, знаете, уже третья ситуация про женитьбу, про замужество. Вот, смотрите. Вот такое сегодня получился предсказание на ближайшее время. Спасибо за внимание. Увидимся в следующем раскладе.